me présente, Gérard Strauch. Je suis le fondateur de la société Trading Room, groupe Elifarm. Donc cette société existe depuis plus de 22 ans. Voilà. Я бы хотела представиться. Меня зовут Жерар Штрауш. Я являюсь основателем компании Trading Point группы Elifarm, которая существует уже на сегодняшний день более 20 лет. Notre siège principal est à Strasbourg, donc dans l'est de la France. Et voilà, notre société s'est spécialisée donc dans l'élaboration, dans la recherche donc de produits phytosanitaires, compléments alimentaires et produits cosmétiques. Я бы хотела кратко представить деятельность нашей компании. Наш головной офис и производство находится во Франции. Головной офис находится в городе Страсбург. Наша компания специализируется на разработке и создании и производстве биологических активных добавок и препаратов на основе растительных экстрактов, а также косметических продуктов. Voilà, notre société donc s'occupe du cycle complet d'élaboration du produit tel que nous l'avons annoncé. Donc nous sommes l'une des industries qui touche dans le domaine avec un cycle d'élaboration complet de produits dans nos laboratoires scientifiques. Nous effectuons des recherches, élaborons une formule pour le futur des produits. Nous coopérons uniquement avec les meilleurs fournisseurs de matières premières. На сегодняшний день мы производим продукты во многих галенических формах. Производство распределено между тремя основными заводами. Мы производим продукты в жидких формах, продукты в сухие формы, то есть это капсулы, таблетки, жевательные резинки и косметические продукты. На нашем предприятии производится жесткий контроль качества, начиная с отбора растительных экстрактов. Продолжая во время производства, идет перманентный контроль качества за самим процессом производства и, естественно, постоянный контроль готового продукта. Таким образом, мы стремимся, чтобы наши готовые продукты соответствовали мировым стандартам качества. Donc, grâce à nos propres forces, nous pourrons contrôler toutes les étapes de l'élaboration et de la fabrication des produits, ce qui nous a permis de devenir un partenaire de Vision. Благодаря жесткому контролю качества, постоянным инновационным разработкам, мы на сегодняшний день работаем со многими странами. Наши клиенты находятся во многих странах мира, и к нашему великому удовольствию мы, наконец, и гордости, мы очень рады, что стали партнером компании Vision. Dans le processus de production, seul un équipement technologique moderne est utilisé. Donc, grâce aux capacités de production, nous pouvons produire presque toutes les formes de produits, des gélules, des produits liquides, des cosmétiques. Как я уже говорил, мы используем инновационные научные разработки для создания формул продуктов. Мы также инвестируем постоянно в производственные мощности, благодаря которым мы всегда готовы предоставить новинки в различных областях продуктов. То есть мы всегда находимся на высшем уровне инноваций, и как в жидких формах, то есть это ампулы, стеклянные ампулы или пластмассовые ампулы, так и в сухих видах продуктов, то есть капсулы, таблетки
и жевательные резинки, которые мы как раз разработали для вашей компании Vision. Alors, selon ces exigences strictes de Vision, il nous est devenu possible de développer et de lancer un produit innovant, le chewing-gum Daylonger. Благодаря началу нашего сотрудничества с компанией Vision мы совместно разработали и выпустили новые инновационные продукты, новую инновационную гамму Daylonger, жевательные резинки Daylonger Relax, Forsage и Slim, которые бы мы хотели вам представить. Alors, nous produisons 3 sortes de chewing-gum fonctionnels, donc à direction ciblée, Daylonger Forsage, Daylonger Relax et Daylonger Slim. Quels sont les avantages de nos chewing-gums fonctionnels? Donc, ce sont des produits universels, saturés avec un certain nombre de principes actifs, mâchant le chewing-gum fonctionnel que vous pouvez vous donner de la force ou vice-versa pour vous détendre de surmenage nerveux et atténuer la sensation de faim. Что представляет собой гамма Daylonger? Daylonger – это функциональные жевательные... Daylonger – это функциональные жевательные резинки, которые были созданы на основе природных компонентов, натуральных компонентов. Эти универсальные продукты насыщены определенными активными ингредиентами, и пожевав функциональную жевательную резинку, вы сможете придать себе сил или наоборот расслабиться от нервного перенапряжения или притупить чувство голода. Le chewing-gum fonctionnel Daylonger Forsage comprend des substances actives qui favorisent la vivacité toute la journée. Daylonger Forsage. Функциональная жевательная резинка включает в себя активные вещества, заряжающие бодростью на весь день. Telles que la poudre ginseng Binhan, qui augmente l'efficacité et la résistance du corps aux influences environnementales défavorables, soutenant et favorisant la normalisation de l'immunité et ayant un effet normalisant sur la pression artérielle. Одним из основных компонентов данной функциональной жевательной резинки является женьшеневый порошок Binhan, который повышает уровень работоспособности и сопротивляемости организма к неблагоприятным воздействиям внешней среды, поддерживает и способствует нормализации иммунитета и оказывает нормализующее действие на артериальное давление. Le second ingrédient important, la L-thinanine, donc un acide aminé fonctionnant selon le principe du neurotransmetteur du système nerveux central, stimulé par l'activité cérébrale et la production d'une hormone de bonheur, dite de bonheur, la dopamine, qui améliore l'humeur et la résistance au stress. L-glutathion, antioxydant, neutralise les effets néfastes des radicaux libres. Следующий ингредиент, входящий в состав этой функциональной жвачки, является L-тианин. Что такое L-тианин? L-тианин – это аминокислота, которая работает по принципу нейромедиатора центральной нервной системы и стимулирует мозговую деятельность и выработку так называемого гормона счастья – дофамина, который повышает настроение и устойчивость к стрессу. Мы дополнили данные компоненты L-глутатионом и таурином. L-глутатион – это мощный антиоксидант, который нейтрализует разрушительное воздействие свободных радикалов. И таурин – это аминокислота, которая замедляет старение мозга. Le chewing-gum Daylonger, le chewing-gum Daylonger Forsage est enrichi de poudre de ginseng Binhan possédant les propriétés tonifiantes exclusives, supprimant la fatigue et améliorant l'humeur. Таким образом, как я говорил, в данный продукт входит пудра женьшеня Binhan, которая обладает мощным стимулирующим действием. Vous pouvez simplement le mâcher tout au long de la journée et grâce à la composition des ingrédients actifs, le chewing-gum activera votre activité cérébrale, augmentera votre efficacité, vous vous sentirez plus vigoureux et énergique.
Значит, пудра женьшеня, таурин, L-тианин, L-глютатион, витамин В12 и витамин В9. Общий комплекс позволяет этому продукту добиваться быстрого эффекта. Вы можете просто жевать ее в течение дня, и благодаря композиции активных ингредиентов жевательная резинка будет активировать вашу мозговую деятельность, повысится работоспособность, вы будете чувствовать себя более бодрым и энергичным. Il est très important de signaler qu'il n'y a pas d'effet secondaire. Et il n'y a pas d'effet secondaire. Ça, c'est un élément très important. И что очень важно заметить, что в данном продукте нет побочных эффектов. On va parler du Day-Longer Relax. Donc, pour lutter contre le stress, le chewing-gum fonctionnel Day-Longer Relax vous aidera grâce au contenu d'éléments naturels à lutter contre le stress. Следующий продукт, входящий в эту гамму, это DeLonger Relax, который помогает активно бороться со стрессом, улучшает настроение и успокаивает нервную систему. L'extrait de safran augmente le niveau de la sérotonine dans le corps, aidant à survivre facilement à la douleur, au stress, à la tension nerveuse, à la tristesse et à la mélancolie. Основным компонентом данного продукта является экстракт шафрана. Очень многие знают шафран как специю, но очень мало кто знает, что этот растительный экстракт позволяет повышать уровень серотонина в организме и помогает тем самым легче пережить боль, стресс, снять нервное напряжение, избавиться от меланхолии или чувства грусти. Le magnésium remplit l'une des fonctions les plus importantes, la protection, donc protège le psyché et le système nerveux des facteurs de stress. Мы дополнили данный продукт магнием. Магний выполняет одну из самых важных функций, защитную. То есть он защищает психику и нервную систему от стрессорных факторов. La vitamine B6 est nécessaire au fonctionnement normal des enzymes qui métabolisent les protéines, les graisses et les glucides. Cela contribue à la production d'énergie et joue un rôle important dans le fonctionnement normal du système nerveux central. Витамин В6, который дополняет данный продукт, необходим для нормальной работы ферментов, осуществляющих метаболизм белков, жиров и углеводов, что способствует выработке энергии и играет важную роль в нормальном функционировании центральной нервной системы. Donc la méthionine est un acide aminé, est un élément nécessaire pour le bon cycle de sommeil et l'éveil du corps. И метионин – это аминокислота, которая является необходимым элементом для правильного цикла сна и бодрствования организма. Les atonies, l'apathie, le découragement, le sentiment de solitude, la confusion n'est pas le meilleur effet pour votre productivité, votre motivation et pour votre bien-être. C'est le chewing-gum fonctionnel DeLonger Relax qui vous permettra de lutter contre ces facteurs. Вялость, апатия, уныние, чувство одиночества, растерянности не лучшим образом сказываются на вашей производительности, мотивации и благополучии. И именно с этим вам поможет бороться функциональная жевательная резинка DeLonger Relax. Notre chewing-gum aide à se détendre après une journée bien remplie, rétablit le processus d'endormissement et d'un sommeil sain, normalise le rythme biologique perturbé par les surcharges et les contraintes. Les ingrédients qui composent le produit sont des auxiliaires naturels pour soulager ce stress. Мы вложили все наши знания и силы, чтобы создать продукт, который поможет расслабиться после напряженного дня, поможет восстановить процесс засыпания, нормализовать биологический ритм, нарушенный перегрузками и стрессами. Компоненты, входящие в состав данного продукта, являются естественными помощниками для снятия стресса. Ici, on va parler du DeLonger Slim. Le chewing-gum fonctionnel DeLonger Slim est un assistant indispensable pour perdre du poids. Последний продукт в этой гамме на сегодняшний день это DeLonger Slim, функциональная жевательная резинка, которая помогает эффективно бороться с избыточным весом.
La poudre ginseng binghang réchauffe, mobilise les cellules du cerveau et accélère le métabolisme, ce qui permet de se débarrasser des kilos en trop. Женьшеневая пудра Бингхан, которая тоже входит в состав данного продукта, позволяет ускорить метаболизм и как результат помогает избавиться от лишних килограммов. L'extrait Asphyllum modosum en grande quantité contient de l'iode et est responsable de l'activation et de la normalisation du processus métabolique. Экстракт водоросли Ascophyllum nodosum содержит большое количество йода и отвечает за активацию и нормализацию процесса обмена веществ. L'alguine contenue dans l'extrait d'Ascophyllum modosum provoque une sensation de satiété. Альгин, активный компонент, содержащийся в этой водоросли Ascophyllum nodosum, вызывает чувство сытости, что очень важно в такого рода продуктах. Le zinc contribue à une bonne digestion des aliments et le chrome contribue également à réduire l'appétit. Цинк способствует хорошей усвоимости пищи, и хром помогает снизить аппетит. Alors, le chewing-gum contenant des ingrédients rapidement digestibles a un effet prolongé. C'est important. Жевательная резинка с быстро усваиваемыми компонентами оказывает пролонгированное действие, отбивает желание съесть сладкую или жареную пищу и подавляет даже самые сильные приступы голода. Ces ingrédients découragent le désir de manger des aliments sucrés ou frits et de supprimer même les épisodes de faim les plus aigus. Жевательная резинка Delangor Slim поможет вам избавиться от лишнего веса, и самое главное, нормализовать обмен веществ. Donc, en saturant le corps par des éléments naturels sains, le chewing-gum fonctionnel Delangor Slim vous aidera à vous débarrasser de votre excès de poids, à normaliser votre métabolisme et à améliorer votre santé, et physique ou mentale. Регулярное употребление жевательной резинки Delangor Slim позволит добиться улучшения самочувствия, повышения физической активности и настроения. On va parler des nouveautés. Donc, notre laboratoire travaille actuellement sur l'élaboration de nouveaux produits, les cocktails Paparazzi et le produit Delangor Booster. Я бы хотел закончить мое выступление представлением продуктов новинками, над которыми мы активно работаем. Наша научная лаборатория сейчас ведет работы по разработке новых продуктов, коктейли Paparazzi и продукт Delangor Booster. Des cocktails protéinés Paparazzi saturés de protéines de lait, de complexes vitaminiques et de nombreuses autres substances utiles pour maintenir votre vie active, votre rythme de vie active. В двух словах, потому что всего не хочу раскрывать все тайны, протеиновые коктейли Paparazzi насыщены молочным белком, что очень важно, витаминным комплексом и многими другими полезными веществами для поддержания вашего активного ритма жизни. Delangor Booster est un produit en gélule qui doit être pris le matin et le soir pour maintenir quotidiennement l'activité cérébrale. Delangor Booster – это будет продукт, который комбинированного действия, так как его необходимо будет принимать утром и вечером, и это комбинированное действие позволит ежедневно поддерживать активность мозга. C'est une alimentation équilibrée, sans excès de calories. Il contient l'équilibre soigneux des protéines, graisses, glucides, oligo-éléments et vitamines et s'intègre parfaitement dans le rythme de vie des personnes actives. Протеиновые коктейли Paparazzi – это сбалансированное питание без лишних калорий. Как я говорила, он содержит выверенный баланс белков, жиров, углеводов, микроэлементов и витаминов. Этот продукт отлично впишется в ритм, в жизнь активных людей. На сегодняшний день мы пока разработали 3 вкуса: банан, малина и ваниль, карамель.
Donc, Paparazzi vous aidera à obtenir une quantité nécessaire de protéines que vous ne recevez pas dans la nourriture de la vie courante. Протеиновые белковые коктейли Папарацци позволят вам добирать необходимое количество белков, которые практически необходимо добрать из пищи в повседневной жизни. А как вы знаете, белки – это важные строительные материалы вашего организма, которые отвечают за такие важные функции, как обмен веществ, иммунитет, рост мышц и состояние ваших ногтей, волос и кожи. Il y aura un apport de protéines, qui sont les matériaux de construction importants pour la croissance, la musculation, l'état de vos ongles, vos cheveux et de la peau. То есть таким образом эти продукты, эти коктейли позволят не только помочь вам поддерживать активный ритм жизни, но и обрести форму физическую и умственную, о которой вы мечтаете. Donc ce sera la solution optimale dans les conditions d'un horaire chargé et d'un déficit de temps. La formule de Paparazzi contient des composants qui peuvent remplacer 1 ou 2 repas dans les programmes de gestion du poids. Данные продукты – это будет оптимальное решение в условиях напряженного графика и дефицита времени. Формула Папарацци, которую мы разрабатывали благодаря сотрудничеству со многими научными институтами, содержит компоненты, способные как заменить 1 или 2 приема пищи в программах по управлению весом, так и быть прекрасным дополнением к обычному питанию в обычной жизни, но с бешеным ритмом жизни. Voilà, merci de m'avoir écouté. Désolé d'avoir été un peu technique avec les produits, mais c'est nécessaire et c'est notre premier passage chez vous. Donc merci de nous avoir intégrés dans notre équipe et de nous avoir permis d'être votre partenaire. Donc j'espère que l'année prochaine, on aura l'occasion de se revoir ici. Avec grand plaisir. Большое спасибо за ваше внимание. Я прошу меня извинить за такое представление, немножко скомканное, немножко техничное по поводу представления продуктов. Но я честно вам признаюсь, у меня, к сожалению, на сегодняшний день не так много опыта выступления на сцене перед таким количеством людей. Я старался, я приложил усилия, я хотел поблагодарить за оказанное доверие. Мы гордимся тем, что мы стали вашими партнерами. Мы прикладываем максимум усилий для того, чтобы соответствовать вашим высоким требованиям и делать для вас продукты высокого качества и уникальные.